Руководители милиции сказали, что э, они э, ни какие провокации сейчас продавать, даже на провокации подаваться не будут, они будут, будут, стоять и э, противостояние в данный момент не будет. Я их попросил до разговора с президентом э, ни в коем случае не делать никаких Также попросил здесь э, священников, которые стоят за ни в коем случае не делать. Э, и постараться продержать максимальное время до заканчивания переговора с президентом. У президента полнота власти в стране, у него полная ответственность и его силы в